очень херовый аккумулятор с просадкой не меньше 9,5 вольт. Всем привет, у нас сегодня необычный обзор, мы сегодня спалим сабвуфер. Вообще, да, пропилился? Это такой обычный обзор. Сабвуферы у нас часто горели. Но сегодня будет управляемое убийство. И, короче, сами смотрите, идем внутрь начинать снимать. Тёма, что ты делаешь? Люди только начали обзор смотреть, а ты уже разбираешь сабвуфер убитый. Это знаете, для чего мы снимаем? Потому что вы такие включаете видео и думаете, а вдруг мне сейчас какой-нибудь из физики начнут из Википедии сыпать про омы, ваты, плюсы, минусы, ноли, фазы. Нет, ну сегодня убьем сабвуферы так, что будет вонять для вас. Я не вам. Она идет мимо и говорит, будет вонять. Это для вас будет. Для нас уже такая вонь была, дым был. Нет, начнем мы даже еще раньше, мы начнем вчера. Потому что вчера у нас пирометр сломался. Тёма так сказал. Потому что он сказал, я поменял в нем батарейку, да, Тёма? Но он не работает, поэтому мы поехали за новым пирометром и заодно купили 2 батарейки. Новый пирометр, который мы купили в Костораме, вот он и не работал. А это Мастек, посмотри, какой древний. Мастек надпись. Он уже пережил, я не знаю, все что угодно. И он до сих пор работает. Стоило просто поменять нормальную батарейку. Это вообще не нормальная батарейка, это какое-то говно. Тут хорошую батарейку я оставил, а туда дерьмище поставили. Умно. А мы такие жиганчики донские. Мы из ростовских дворовых пацанов. А мы воруем. Всем привет, это канал Loud Sound, и сегодня мы расскажем, как не спалить сабвуфер, как выбрать для этого усилитель правильно, ну и какие сигнализаторы есть того, что вы уже жарите сабвуфер, и если вы его прожарили, как его правильно охладить, чтобы он у вас сразу не сдох или не сдох впоследствии. Покажем мы, как всегда, это все очень наглядно, просто и понятно. Пишите обязательно, если вы разбираетесь, что мы сказали не так, что мы упустили. И спасибо тем, кто в предыдущем видео комментировал, по делу писал, действительно нас поправлял или что-то добавлял. А вот те люди, которые вылезли и начали умничать, сегодня мы призвали Басика, он на несколько комментариев все-таки ответит. Был один комментарий, человек написал, что мы называем переменный ток, плюс и минус говорим, а правильно ноль и фаза. Слышал про это вообще? Нет? Плюса минуса там не может быть, что ли? Давайте Басика спросим, может быть плюс-минус в переменном токе или нет? Привет! Ну что дождались Басика? Тёма! Куда пошел? Что это такое? Посмотри, какие-то пакеты с каким-то белым веществом. Я возьму один, хорошо? Так вот, существует ли плюс и минус в переменном токе? Тёма! Какой у нас ток в усилителе? На входе постоянный, а на выходе переменная. Зачем они тогда написали плюс и минус тут? Смотри, еще одни клеммы переменного тока. Смотри, плюс и минус. Короче, если вы решили поумничать, но при этом не умные, то пишите все равно комментарий, мне будет о чем вам рассказать. Короче, вы затроллены. Всем остальным респект за комментарии. Передаю слово Саше. Ну и да, я должен сказать, что кто-то сегодня сдохнет. Для того, чтобы снять это видео, провести сегодня эксперименты, которые мы задумали, давайте вспомним предыдущее видео. Основная вещь, которую нам надо понимать, это что такое клип сабвуфера. Клип — это когда его катушка, на осциллограмме, соответственно, синусоида, идут не ровно вверх и вниз, а зависают в каком-то моменте и происходит прогрев катушки. Именно этот клип и приводит к перегреву звуковой катушки и дальнейшему выходу из строя, а не избыточной мощности, как некоторые думают. То есть многие думают, что если залить в сабвуфер больше, то он однозначно будет и прогреваться больше. То есть сегодня для того, чтобы наглядно вам показать, что иногда малая мощность гораздо более губительна для сабвуфера, мы будем стрелять в сабвуфер с усилителя малой мощности и потом с усилителя большей мощности. И посмотрим, от чего будет хуже сабвуферу, где будет раньше появляться клип. Ну и, соответственно, покажем вам, что делать, если вы перегрели катушку. Все это делать будем с замерами температуры, мощности, ну и, соответственно, осциллограммы мы будем видеть графически, происходит ли у нас клип. Кроме усилителей слабого и мощного, мы вам покажем, что происходит, если у вас дерьмовый аккумулятор в сети. То есть мы стрельнем на одной и той же мощности в сабвуфер на нормальном питании. В роли питания у нас сегодня очень плохой аккумулятор, уставший, у Лехи из копейки. И блок питания на 100 ампер.
который будет имитировать ваш генератор в автомобиле. Мы будем стрелять с нормального питания, а потом просто будем показывать, что будет, если у вас просадки сильнее. Появится ли от этого клип. Короче, блядь, давайте жарить сабвуферы. Не выключай, меня снимай. Итак, мы видим сейчас 45 градусов, и катушка в абсолютно нормальном режиме работы. Она не прогревается, и работать так будет, можно сказать, вечно, да, пока у нас не закончится электроэнергия. Вот, собственно, нормальный режим работы сабвуфера, он не будет нагреваться, то есть он достигнет какой-то нормальной рабочей температуры, в данном случае 45 градусов. Напомню момент из прошлого видео, как работает сабвуфер. Он сейчас у нас поднимался вверх и опускался вниз. При этом катушка будет охлаждаться, она просто будет двигаться вниз и вверх и не работать как кипятильник. В самых маленьких моментах зависания у нас уже будет происходить перегрев. Доведи сейчас до нормального сигнала. И давай клип. Мы видим квадрат на осциллограмме и смотрим на температуру. Пошла вверх. Давай больше. Покажи температуру. Мы сейчас увидели то, о чем, собственно, и говорили в предыдущем видео. При наступлении клипа у нас температура растет. Сейчас она выросла до 63,6 и продолжала расти. Почему у вас сабвуфер не сразу горит? Да? Вы можете ловить эти клипы в каких-то моментах, каких-то треков. Послушав одну песню, у вас сабвуфер будет уходить в нагрев, другой трек будет играть относительно чисто, и при этом сабвуфер будет охлаждаться. Давайте сейчас сильно перегреем сабвуфер и попробуем его охладить. Кстати, обратите внимание, мы сейчас стреляем на 50 Гц, да? И покажи рост сопротивления. Давай сильнее. Больше 3,4 Ома при подключении в 1 Ом. Мы об этом говорили, да, в прошлом видео тоже. У нас очень хорошо растет сопротивление, потому что сабвуфер сейчас работает на комфортной для него частоте. Ящик настроен на 50 Гц, вот и все. Это я не буду сейчас уходить в дебри настройки ящика, роста сопротивления и всего остального. Мы снимем об этом видео позже, я думаю. Сегодня вот такие основные моменты покажем. Грубо говоря, мы сейчас слушали нормальные жанры, да, там какой-нибудь обычный трек. Что происходит на заниженных треках в неправильном ящике. Этот ящик настроен у нас на 50. Сейчас посмотрим все то же самое. Нам его как раз нагреть надо, да? Давай 40. Просто 40 Гц. Включили вы не обычный трек, а заниженный, не в том ящике. И посмотрим, что сейчас будет происходить с температурой. Давай 35. Да, у нас сегодня серьезное испытание для сабвуфера, потому что нам на нем надо показывать, где сабвуфер почти умирает. Короче, у нас сегодня супер задача сложная. Нам надо не убить сабвуфер, убивая его. Так, давайте посмотрим рост сопротивления. Хорош. Мы сразу видим, как дико возросла мощность и упало сопротивление. Это при чистом сигнале. И опять же, не заморачивайтесь, если вам в данный момент непонятно. Я думаю, мы снимем позже видео вот про все эти моменты. Но для понимания мы сейчас поставили другой трек. И у нас в сабвуфер летит большая мощность, он хуже сопротивляется, так скажем. Вот за это еще нас электротехники затроллили. От нас некоторые вот люди, которые разбираются, хотят, чтобы мы как в Википедии там понятиями говорили. Ребята, у нас автозвук здесь, одни лекции по физике. Давайте нагреем катушку. Не, давай клип. Вот, кстати, сейчас отличный, убери клип. Сейчас отлично слышно, как появляется и уходит клип. Вот сейчас нет клипа, сейчас Артем добавляет. Появляется характерный треск. Да, у нас квадрат, сейчас завонял сабвуфер, у нас уже вонь. И температура у нас уже 105 градусов. И растет, 107, 110. И сейчас давайте сделаем плохую вещь, 114. Выключи его. И мы видим, как температура прям резко пошла вверх. Кстати, пошел дым.
150 уже. Сабвуфер уже не работает, но температура на катушке растет. Вот так сабвуферы и горят. Что делать, чтобы не спалить его? Во-первых, не выключать резко, как это сделали мы сейчас. Если вы даже выключили резко, вот услышали запах. И, кстати, да, запахи слышат. В Википедию зайдите. Тоже комментариев понаписали, запах как можно слышать. И вот так говорят, это не литературный язык, но это нормальный русский язык. Можно услышать запах. Так вот, если вы услышали запах паленой катушки, я надеюсь, никто не будет писать, как воняет паленая катушка. Вы поймете. Если эта катушка завоняла, вы поймете, что это катушка. Возьмите, включите низкий трек, или в идеале, вот опять же, с приложения частоту пониже, на низкой частоте. Частота движений сабвуфера будет маленькая, то есть он будет медленно ходить вверх-вниз на большое расстояние. И не давайте много, дайте чуть-чуть, чтобы он, грубо говоря, гонял ветер. Тёма, покажи нам 20 Гц у нас сейчас, и дай там ватт 100-200. Грубо говоря, чем дальше мы так будем гонять низкую частоту, тем быстрее она будет охлаждаться, пока не выйдет на нормальный температурный режим. Ну, уже 66-65. Условия, которые мы сейчас вам показали, достаточно, можно сказать, лайтовые. Мы дошли до 110, и она, вы видели, как прыгнула до 150. Представьте, что это происходит на жаре в вашем автомобиле после часа прослушивания. Вы резко рубите музыку, и у вас там может быть не 110 градусов, а 150. То есть скачок может быть сумасшедший. В этот момент вот скачка и происходит разрушение лака на катушке. Грубо говоря, провод остается незакрепленным на каркасе, сползает с каркаса. Ну и катушка, если она уже не была черная до этого, есть просто черные катушки, есть катушки медного цвета, характерно потемнеет. Происходят ли непоправимые разрушения, когда вот у вас, грубо говоря, потемнело катушка или вот сильная вонь была? Как правило, нет. Современные сабвуферы прощают такие перегревы. Один раз услышали несильную вонь, если вы все правильно сделали, охладили, потом ничего с сабвуфером ужасного не будет. Это не так, что надо его продавать, он теперь хуже, и не надо продавать сабвуфер, который вы ушатали. Это нечестно по отношению к следующим пользователям. А теперь сделаем дико нелогичную вещь. Чтобы не спалить этот сабвуфер, мы дадим ему больше мощности. Переключимся на более мощный усилитель. Очень часто задают вопрос, а как это? Как это можно спалить сабвуфер малой мощой, а большой мощой шансов спалить его меньше? Сейчас мы переключаемся с киловаттного усилителя на 2,8 киловатт. Но давайте вначале посмотрим, на какой мощности у нас наступает клип с этим усилителем. Чистый сигнал у нас, ну, около полкиловатта, да? Выключай. Так мы увидели, что чистый сигнал у нас сейчас около полукиловатта. Сейчас поставим мощнее усилитель и стрельнем в него сколько? 800 попробуем. Или киловатт. И посмотрим, будет ли у нас клип на этой мощности. Пару слов о сабвуфере мы не сказали. Это сабвуфер с обзора, где мы ставили сабвуферы в сервант с Миша М. Стекла битые, да, на него падали. Так, ну что, погнали дальше. Мачете на него клали. Если кто не видел, это очень веселый обзор. Но я не прорекламировать этот обзор это сказал. Я просто сказал, что это какой-то, ну прям очень... Сабвуфер-мученик это у нас сегодня. То есть он пережил уже клип, недостаток мощности, недостаток питания. Вчера пристреливались, он вонял. Тут до сих пор, кстати, мы сегодня пришли в вонища. Сейчас мы видели уже дым, и нам сегодня предстоит его убить. И я вот даже не знаю, я волновался за то, чтобы он дожил до конца теста. А сейчас я волнуюсь, что скорее придут соседи нам давать, потому что мы, возможно, будем сегодня долго гудеть. Ну, я думаю, мы умеем, да, палить сабвуфером. Ладно, не будем забегать вперед. Тёма переключил нас на более мощный усилитель. И сейчас мы вольем в этот сабвуфер больше и посмотрим, сильнее ли он греется, грубо говоря, при большей мощности. Преодолели 700 ватт и сигнал по-прежнему чистый. 900 ватт. Киловатт. Оставь 900 ватт, оставь 900 ватт. Мы видим абсолютно нормальную температуру. Почти в 2 раза большую мощность, чем та, на которой у нас наступал клип, то есть сабвуфер шел уже в серьезный прогрев. И рост температуры у нас сейчас есть, ну залетает реальные 900 тысяч ватт сейчас в сабвуфер. Небольшой рост есть, но вы видите, что температура растет как-то не критично. Если мы чуть-чуть убавим,
то опять температура поползет вниз и зависнет там на отметке, не знаю, 50-60 градусов. То есть вот сейчас мы наглядно показали, что на слабом усилителе... Давай, Тёма, теперь сделаем, чтобы еще более наглядно. Переключай обратно, и мы сейчас на слабом усилителе пока дадим киловатт при тех же условиях. Мы не дадим на нем киловатт. Дадим, надо. Надо, Тём. У Тёмы сейчас сложная задача, ему надо дать киловатт на усилителе, у которого всего заявка киловатт 100 в 1 Ом, но надо будет это сделать на 2 Омах. Я не знаю, получится у него или нет. А, это 3 Ома даже, да. У нас рост сильный, но была бы цель. Всегда говорите, нет, нельзя, невозможно. Смотрите сейчас, сколько будет. Ну, не будет, может, киловатта, но питание побольше дал. Тёма серьезно отнесся к задаче. Ему надо выжать киловатт, он будет его выжимать. Итак, мы видим, что усилитель уже уперся, да? Убери камеру. Температура 90. Пошел запах. Хотя нет, это в старый выбивает. Так, мы видим, что мощность у нас даже меньше, сабвуферу хуевее. И греется он сильнее. Мощности усилителя недостаточно, хотя сабвуфер вроде бы как еще работает нормально. Вы крутите ручку громкости, но усилитель уже не отдает в сабвуфер чистый сигнал, он его начинает прогревать. И это у нас происходит на идеальной частоте. Тёма, давай теперь не идеальную частоту. Тёма нам сейчас прогреет катушку. 124. Вырубай резко. 150, 160. Хорошо так прогрелся. Собственно, мы сейчас маленьким усилителем очень нехерово прогрели этот сабвуфер. Охлаждает Тёма. Фу, вонища какая, а. В магните у нас 44. На катушке. Ну, почти на катушке. Я на самом деле не могу в нее попасть. Это где-то рядом на каркасе. Но я думаю, порядок цифр понятен. Остывает и достаточно резко. Обратите внимание, даже на охлаждении я сейчас выключил, и температура немножко пошла вверх. И сейчас держится 90. Вот естественное охлаждение происходит гораздо медленнее, чем когда сабвуфер работает. Давайте подытожим, для тех, кто, может быть, что-то не понял. Усилитель лучше пусть будет с запасом. У вас будет гораздо меньше шансов спалить усилитель избыточной мощностью, чем недостаточной. То есть при недостаточной будет образовываться клип, и сабвуфер будет идти в нагрев. Не выключайте сабвуфер сразу, если он перегрелся, если вы услышали запах. Охладите его низкой частотой. Для этого подойдет или приложение, или негры. Я не знаю. Если нас с Америки кто-нибудь смотрит, вот напишите, что было бы, если бы сейчас в обзоре в каком-нибудь сказали негры. У нас пока можно. У нас пока вот этой нет эпидемии истерии. Ты видел, там памятники сносят Колумбу? Так, недостаток мощности, мы поняли, на усилителе дает нам больше клипа, большую возможность спалить сабвуфер. Недостаток мощности усилителя может быть не только от того, что усилитель слабый, но и от того, что у него плохое питание. Сейчас мы вам наглядно покажем, вот в абсолютно реальных условиях, специально для этого мы аккумулятор такой достаточно уже не свежий, прямо скажем, выбрали. У нас сейчас в цепи только этот аккумулятор и наш блок питания. Мы сейчас можем снижать это напряжение, имитируя, например, падение оборотов на вашем генераторе. То есть вы, когда даете газ, генератор работает быстрее, дает вам 14,4 в идеале, но очень часто люди не видят такую цифру. Очень часто это 13,5, 13,8. Также напряжение на генераторе падает от нагрева. То есть, когда вы заводите холодный автомобиль, генератор вам всегда дает больше. При нагреве напряжение у вас будет падать. Что происходит при снижении напряжения? Мы сейчас покажем наглядно. Мы сделаем сейчас чистый сигнал, прямо вот перед клипом, и снизим напряжение. И покажем вам, что у нас появляется клип при снижении питания, а потом мы вообще выключим наш блок питания, оставим только этот аккумулятор и посмотрим, что произойдет с синусоидой. Тем временем сабвуфер у нас охладился до 33 градусов. Давай ищем, где клип, и уходим обратно в чистый сигнал. Чистый сигнал у нас 700. Ну, грубо говоря, оставляй вот такой чистый сигнал. Сейчас у нас, показывай, напряжение отличное, усилитель кушает хорошо. Имитируем снижение оборотов. Показывай. Отойди вот сюда, Стас, чтобы было видно одновременно.
11,4 вольта и квадрат. Тёма, не крути. Добавляем напряжение. Синусоида у нас выровнялась. Тебе это видно на камеру, хорошо? Да. Смотрим опять. Снижаем напряжение. Не крути, Тёма, все нормально. Снижаем напряжение. Крупным планом прям показывай, видно отлично. Мы видим клип и как следствие... Да, и сейчас у нас идет запах на самом деле уже. Добавляем напряжение до чистого сигнала. Вот смотрим. При 13,6 у нас абсолютно чистый сигнал в данный момент. Нормально, он, слышишь, прогрелся. 136 градусов, ни хера себе у нас нагрев. Не-не, стой. 140. Убираем 12,7. И сабвуфер прям конкретно начинает дымить. Показывай, 11,9. Так, стой. А давай охладим теперь. Не, пусть помучается. Охлаждай его. Да, у нас уже идет дым. И это произошло на сколько? 700 ватт всего. 500, да. Вы сейчас наглядно увидели, как меняется синусоида. У нас была абсолютно нормальная громкость. И вы увидели, как влияет плохое питание усилителя на синусоиду. Почему говорят, важно хорошее питание? Мы сейчас это прям вот супер наглядно показали. Потому что все думают, я запитаю усилитель, у меня не будет просадок. А что происходит при этих просадках, люди не понимают. Люди думают, что, давай выключим. Люди думают, что усилитель уйдет в защиту, да, или он просто сломается от недостатка напряжения. Но проблема в том, что он при этом еще и не может отдавать чистую нормальную мощность, начинает напрягаться и дает вам клип. Еще конкретный пример приведу. Вы слушаете ваш любимый трек Кока-Колу. Кока-Колу. Громкость на вашей магнитоле 52, там, предположим. И все у вас работает идеально. Тучи разошлись, начало светить солнце, машина сильно прогрелась, или у вас разрядились аккумуляторы тоже, да, это очень важно. И вы не понимаете, в чем дело. Я вчера слушал Кока-Колу, там весь день катался, и все нормально было. Сегодня на этой же громкости у меня воняет сабвуфер. Мы сейчас вот имитируем, как Тёма сказал, как раз вот эти условия. Давайте сделаем реальную частоту. Сколько вы слушаете? 38, 40. Делаем 38 Гц в ящике, который вы заказали у рукочлена или посчитали где-нибудь в интернете. У вас настройка сейчас 50 на ящике. Вы делаете не в настройку и, соответственно, у нас падает питание. Посмотрим, быстро ли умрет этот сабвуфер. Итак, доводим до нормального сигнала перед клипом и потом вырубаем питание. Посмотрим, появится ли у нас клип и что будет происходить с температурой. Давай. Так, сколько? 750 ватт. 700 ватт мы видим. Чистая мощность. Добавь чуть больше до клипа. Вот клип у нас наступает уже около 800. Делай чистую. Чистая синуса. И теперь делаем то, чего вы все так давно ждали. Показывай его. Это герой сегодняшнего дня. Сейчас он в 11,8 питает. Да, что-то мало, упало. И вы накручиваете крутилку. Показывай, Стас, что у нас здесь. У нас здесь 150 градусов. Сделай чуть меньше, сильный клип. Покажи, что он за клип сделал. Забор. Показывай. Чуть-чуть убери. А давай попробуем, сможем мы сейчас его реанимировать? Да. Попробуй охладить теперь. Не хочу, пусть поживет. Охлаждаем на 20 герцах. Смотрите, как разогнало. Сука! Я вдохнул эту херню. Сейчас мы узнаем, прет ли испарение лака от катушки. Фу. Надо открывать, Тёма, воняет. 170 градусов. И охлаждается. 167. 165. Да, мы сейчас охлаждаем сабвуфер, и он выжил. Мы его спасли, когда он уже дымился. Ну вот сейчас, после вот дыма, я сказал, запах это не так страшно, да? Но дым это, скорее всего, уже лак у вас стек. То есть я этот сабвуфер уже никому продавать не буду. Скорее всего, его запас прочности сейчас ниже. Все, убиваю его. Давай убираем питание. Или все-таки уберем? Да, я сюда. Ставь, убираем питание. Еще побольше наварить. Не хочется что-то нам прощаться
с этим сабвуфером. Нам надо проветривать, Тёма, мы сдохнем, воняет. У него нету лака уже. Стой, стой, дай фонарик сделай. Красиво, красиво. На фоне огнетушителя, смотри как. Огонь! Огонь! А терпит еще. Все, обрыв. Немая пауза. А что вы молчите? Ну скажите что-нибудь. По-моему, брак, нет? Заводской. Надо на Альфард передать, пусть посмотрят. Вы знаете запах этот, да? То, что в принципе и надо было показать. Мы мучили этот сабвуфер уже как только не мучили. Много пережил этот сабвуфер, но умер от клипа. Собственно, самые страшные вещи для сабвуфера. Надо отметить, что если бы мы, вернее, мы не если бы, а мы это сделали, да, мы остановились даже, когда пошел дым, и включили охлаждение, то есть низкую частоту, и сабвуфер выжил в этих условиях, и работал бы еще. Да, он работает, что ли? А кто это валит? Там кто-то на улице? Я охуел, я думал, вот это зомби сабвуфер. Ты знаешь, как, Тёма, называется? Старость. Раньше мы брали макетный нож, да? 5-7 секунд и сабвуфер разобран. Посмотрите, какой херней он сейчас занимается. Он снял терминальчики, он винтики откручивает специальными отвертками, нагрел губу, отклеил. Прикиньте, суета. И классика. Размотанная катушка. Хорошо так замотала, да, прям? Да, кусок катушки у нас вообще внизу остался. Хороший сабвуфер, пережил прям... И сейчас самое лучшее время написать что? Подписывайтесь на мой инстаграм. Да, блядь, нет! Короче, если вы хотели написать «лучше бы мне отдал», сейчас самое идеальное время. Итак, выводы. Хотели записать в первую очередь полезное видео для вас, чтобы вы меньше палили сабвуферы, более правильно их использовали. Я надеюсь, у нас получилось грамотно донести до вас это. Те, кто хорошо разбирается, еще раз пишите, дополняйте, помогайте нам. Не надо нас уличать, что мы там в чем-то не разбираемся. Мы разбираемся, мы знаем, как спалить сабвуфер, как его не спалить. Мы объясняем людям, делимся опытом. Я надеюсь, что у нас получилось. Если у вас все-таки остались какие-то вопросы, пишите обязательно их в комментариях. Если не мы, то другие комментаторы вам обязательно ответят. Пишите, какие еще было бы интересно обзоры или обучающие видео снять, что еще бы вы хотели увидеть в дальнейших наших выпусках. Лайки для нас лучшая благодарность. С друзьями делитесь, потому что друзья до сих пор смотрят всякую хуйню на ютубе, а нормальные видосы не смотрят. И вы можете их от этого спасти, а нам увеличить подписчиков и просмотры. А мы это делаем для развития автозвука в России, ну и для продаж, конечно, ну, занимаемся этим честно. У нас подписчики — это не материал для продажи каких-нибудь ставок или прочего. В общем, мы максимально честные для вас и стараемся делать это красиво, с юмором. И чтобы вам это было полезно, а вы знаете, что вам делать. Все, всем покажите громко. Не надо продавать сабвуфер, который вы ушатали. Это нечестно по отношению к следующим пользователям. Да, ну он хуйню показывает, но достает. 28,8 уже. Это по-любому коронавирус, Тёма. 28,7 ни хера себе. Это монтировать только потом дольше, блядь, 10 раз. Ты поэтому их и делаешь, да, новости? Покажи себя. Подожди, это Стас, видите? Вот почему новости. Где он камеру просто не выключает. Я говорю, почему ты ее не выключаешь? Я там, знаешь, записал кусочек, там, Тёме, говорю, выключи. А Стас что-то это, вот он меня наделал, да, я неделю монтировать буду. Да у тебя тоже коронавирус. Есть тебе чему поучиться еще у Sony. И PlayStation такие же пидоры. Я сейчас охуел, я в это лазю. Не, я забросил. Я охуел с этого магазина блядского. Там все за такой бабос. Mortal Kombat купил с Робокопом и Терминатором. А Робокоп 500 рублей, Терминатор еще 500 рублей. А игра при этом 3 рубля. И думаешь, за 4000 сраную драку покупаешь. Да ёбаный же в рот, а. Вы видели? Не, ну вы видели. Мне пора сваливать с этой планеты, короче. Тёма, что за хуйню ты делаешь? Ты разбираешься в сабвуфер, Лёша? Ты почему нам продал аккумулятор такой хуёвый? Я его просил аккумулятор хуёвый нам продать, а он продал хуёвый аккумулятор. Он должен был сильно просаживаться, а он просаживался не сильно. Требую возврата. Ты чё без маски? На, возьми мою, я пока не подышу. Я человек антикоронавирус, одень маску. Почему ты без маски? Я человек, который ходит и доебывается до всех, кто без маски, чтобы они одели маску. Но так как все без маски, я ни до кого не доебываюсь.
выше.